Катю, чи чуєте ви нас? Доброго вечора? Да, привіт. Катю, скажіть, будь ласка, в Ялті, власне, що з вами сталося? Взагалі, як відбувався весь цей мітинг? Чи була там якась охорона, чи працювала там міліція на місці проведення акції цих двох? Uh, Діло сьогодні в Ялті мав було проходити мітинг за єдину Україну. на площади Ленина, на набережной. Но я так понимаю, что за ночь э, пророссийские настроенные активисты установили э, сцену на этой площади. И э, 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 ребятам, организаторам проукраинского митинга пришлось передвинуться к фонтану э, чуть дальше по набережной. И сразу же за ними проследовала такая группа ребят. Э, э, даже не знаю, как их назвать и, и проследовала колонна байкеров. Там еще были байкеры из России, это довольно известные ребята. И практически сразу, когда они подошли к фонтану, они начали толкать людей, пытаться убрать украинские флаги, которые держали активисты. Начали толкаться, бить друг друга. Я тоже там получила немножко понос, сейчас немного нервничаю, sorry. Катю, взагалі, як вам працюється там зараз в Криму? Я знаю, що ну доходять до нас і чутки, якась інформація, що журналістам все більш небезпечно працювати там на півострові. Ви постраждали сьогодні. Бачимо, що викрадають журналістів. Взагалі, чи думаєте далі там залишатися, і зокрема на референдум? Я уверена, что на референдум нужно оставаться, и думаю, что ситуация будет накаляться все дальше. Знаю, что завтра крымские, крымские татары будут устраивать акции протеста против присоединения Крыма к России, вот, и наверняка там тоже будут провокации. Сейчас, насколько я понимаю, сюда стягиваются люди из России, которые, ну, у которых совершенно нет никакого понятия там о законах, там, от чести какой-то. То есть они готовы, они, ну, они бьют старых людей, пожилых, э, э, молодых, э, ну, то есть им, им все равно, там, как, когда там, на митинг пришла женщина с коляской, например, то есть они устроили прямо вокруг этого всего драку. Вот, поэтому, да, конечно, здесь небезопасно. И так сложно, наверное, и не стоит призывать людей приезжать сюда на это время. Вот. Но мы стараемся как-то освещать, и, и будем и на референдуме здесь, и я останусь и после референдума, буду смотреть, следить за обстановкой. Катю, але чи бачите ви що якось забезпечують там безпеку на сам референдум? Тобто є акредитація, влада Криму самопроголошена, говорить, що журналісти, будь ласка, приїжджайте. Але ми бачимо, що ну працювати взагалі небезпечно, взагалі ти можеш ну втратити життя, можна так сказати, тому що люди десь їх переховують, ніхто про них нічого не знає, так. І ну от власне якась міліція, якась безпека там буде існувати на референдум, і взагалі там якась підготовка до цього референдуму самого відбувається зараз? Uh, вот сложно говорити про подготовке референдума. Поки що підготовка только по количеству банерів бікбордів по всьому Криму, де написано Крим Росія. Вот милиции очень мало. Сегодня на митинге в Ялте было всего около пяти человек из милиции. Они ничего не делали. Они просто, ну, как, как, когда начиналась драка, они пытались как-то э, разбить людей, но ну, в такой толпе они просто не справлялись. И потом, естественно, они никого не задержали из тех людей, которые нападали на активистов. Э, по поводу безопасности на референдуме я общалась с представителями так называемого народного ополчения они сказали, что людей с автоматами на участках не будет, вот не знаю стоит ли этому верить, но будут представители самообороны либо так называемой крымской армии, которая появилась пару дней назад. Вот. Сегодня мы в Симферополе столкнулись с представителями этой армии, у них у них уже есть своя форма, то есть им закупили форму. Они почему-то все время говорят журналистам о том, что они должны получить некую аккредитацию, но что это за аккредитация, кто ее выдает, ну, как бы неизвестно. Ясно. Катю, дякую вам, тримайте нас в курсе.